И снова, мужики, здорово. Сейчас покажу, как работает на прогретом и опять без ремня помпы и генератора. Также потихоньку трясется, но щелчков, стуков нету. Работает как обыкновенный жигулевский двигатель. Конечно, вот эта малая вибрация еще неизвестна нам. Вот. Долго гонять не будем, так как движок прогретый, помпа не качает. Ну, слышно, как масло текет, стекает хорошо. Ну, а давление показывает, что нету. Помпа новая, идеально. Никаких звуков не цепляет. Хоть без прокладки поставлена на герметик. Так, а до генератора, конечно, добраться тяжело. Ага, нижний болтик у него открученный по ходу дела. И разбито посадочное место. Вот он и звенит. Как такое можно было просмотреть? Ну, без ямы это, конечно, понятно. Вращается легко, но не факт, что подшипники там живые. Ну, ничего, на запасе есть второй болгарский у нас. Его переберем и поставим на место этого, если что. Вот он и звук. Тарахтение на нижней опоре. Хотя верхняя же затягивается, в принципе, должна его держать. Но, скорее всего, это оно. Так что такие вот дела.